Все еще рисуешь чашку с чаем так? Давай покажу, как сделать рисунок более уютным. Рисуем форму кресла, похожую на зуб. Добавляем ручки и ножки, а на самом кресле развалился кот-сарделька. В руках у него чашка любимого чая, мордочка невозмутима. Охрой с водой закрашиваем верхнюю и нижнюю часть кресла, а вот подлокотники и ножки ярко-оранжевые. Оранжевым, желтым и зеленым рисуем узор на кресле. А пока кресло сохнет, подпишись на наш телеграм-канал, покажи свой рисунок в комментариях и выиграй набор для рисования. Чашку рисуем на свой вкус, а котика закрашиваем черным с синим, добавляя пятна то темнее, то светлее. Не забываем про полосочки на шерсти и розовый носик. Высохший рисунок обводим черным линером, а рот и усы котика белой ручкой или белой гуашью. Наша уютная кружка чая в теплом кресле готова.